что станция. Станция, 3 разбитые лоханки. Терпеть не могу, когда люди из себя что-то выстраивают. Написали бы просто прокат лодок. Скромные по существу. Что легенды нам о Боге не святые мы с тобой. Наши боги, те дороги, что ведут в последний бой. Барабан старается, трубач играет сбор, и нет среди нас белоручек. Ты гори, гори, мой костер, мой товарищ, мой друг, мой попутчик. Ты гори, гори, мой костер, мой товарищ, мой друг, мой попутчик. 8 человек вместо 12. Ну а насчет Игоря и Севы, они, наверное, тебе уже рассказали. Кто, куда, а мы лишь прямо через мрак на свет костра. Прощай, папа, прощай, мама, прощай, младшая сестра. Пламя разгорается на весь земной простор. Быть первыми время нас учит. Ты гори, гори, мой костер, мой товарищ, мой друг, мой попутчик. Ты гори, гори, мой костер, мой товарищ, мой друг, мой попутчик. От реки. Звено Зиной и спать. Я буду здесь в усадьбе с Коровиным. А Кит останется готовить ужин. Кита нельзя одного оставлять, все слопает. Пламя разгорается на весь земной простор, и первыми нас время учит. Ты гори, гори, мой костер, мой товарищ,